Євангелие от Луки 17. Буду читать с 11 стиха по 19. Весь декабрь, в этом месяце, весь декабрь месяца, я хочу делать объявление. Алло? Я буду это делать сегодня, завтра, до воскресенья. Я запрещаю, начиная с воскресенья, я не хочу, чтобы кто-то из вас молился. Весь декабрь месяц я запрещаю молитвы в церкви. Никто из вас не должен молиться. Наоборот, да? Молодец. Послушай до конца. Весь декабрь месяц, месяц с вами будем прославлять Иисуса. Потому что прославление – это высшая форма молитвы. Когда я говорю, я не хочу, чтобы вы молились, я имею в виду, я не хочу, чтобы вы просили что-то от Бога. Но я говорю вам то, что Бог мне сказал. Пока вы будете прославлять Бога, если у тебя есть головная боль, не молись, Господи, исцели меня. Спроси, Господь, я благодарю Тебя, что Ты исцеляешь мою голову. Если твой ребенок пропал, Господь, я благодарю Тебя за то, что Ты находишь этого ребенка. Я не говори, Господь, иди, найди его. Нет. Просто благодарение. Мы будем делать три вещи. Мы будем благодарить Бога за все то, что Он делал за нас, для нас, с января месяца до декабря месяца. Это конец года. И мы будем это весь месяц уделять только прославлению Господа. И если мы это все будем делать, вы знаете, что я ожидаю от Бога? Я ожидаю лишние прорывы в жизни каждого члена этой церкви. Аминь. Но больше того, я ожидаю увеличения церкви, по крайней мере, 2 раза. Вы знаете? Потому что у Бога есть принцип. Когда ребенок подходит к отцу, чтобы благодарить за вчерашнее благодеяние, отец дает ему еще больше. 2 раза больше. Вы поняли меня? Но если ты будешь благодарить Бога за все то, что Он делает для тебя, начни с января месяца, и начни с 1 января, каждый день благодарить Его, ты получишь за декабрь месяц больше, чем весь год. Так что в целый месяц я буду проповедовать о прорыве, о победе, о чудеса и знамениях через прославление, благодарение и поклонение. Целый месяц мы будем просто во сне будем благодарить Бога. На улице будем петь Богу. В метро будем поклоняться Ему. Здесь будем прославлять Его имя. И мы будем надеяться на Его верность. Мы будем ожидать на Его благость. Будем уповаться на Него, что Он верен делать для нас то, что Он делает для людей, которые прославили, которые поняли эту тайну. Мы с вами еще не поняли тайну прославления, поклонения и благодарения. Сегодня я начну с благодарения. Так, Евангелие от Луки, 17 главу. С 11 стиха по 19 стих. Идя в Иерусалим, он проходил между Самарией и Галилеей. И когда входил он в одно селение, встретили его 10 человек прокаженных, которые остановились вдали. И громким голосом говорили: Иисус, наставник, помилуй нас. Увидев их, он сказал им: подойдите, покажите священникам. И когда они шли, очистились. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом, прославляя Бога, и пал низ к ногам его, благодаря его, и это был самарянин. Тогда Иисус сказал: не 10 ли очистились? Даже 9. Как они не возвратились воздать славу Богу, кроме этого иноплеменника? И сказал ему: встань, иди, вера твоя спасла тебя. Сегодня я проповедую на теме даже 9. Интересная проповедь.
Gdzie je David? Bracia i siostry, my живем в мире, где слишком много пренебрежений. Мы живем в мире, мы живем в поколении, где изобилие неблагодарности. Мы живем в неблагодарном мире и этапе, и эпохе. Весь люди вокруг нас проявляют к нам и к соседям, и к другим, которые окружают нас, неблагодарность в каждом шагу. Есть люди, кому вы делали добро, вместо чтобы они благодарили и оценили это, наоборот, они даже вернули, и вместо чтобы заплатить вам добром, они наоборот делали еще вам хуже, еще плохо. Хотя вы помогли им встать, есть люди, кому вы помогаете встать на ноги, подняться. Он поднимается, а потом стоит на вашу голову. Мы живем именно в таком мире сейчас. Мы живем в поколении Лота. Слушайте меня. Я живу... То дух, который царит в этом мире в настоящее время, это есть дух Лота. Лот был бедный, нищий человек. И папа его просто не знал, куда деваться его, что делать с ним, поэтому решил отдать его старшему брату Аврааму. То может быть Авраам конца что-то сделает, какое-то решение найдет по поводу него. Авраам трудился над Лотом. И Божьей помощью Лот поднялся на ноги. И Библия говорит нам, что Бог благословил Аврааму всем. И Авраам был богат в скотах, рабах, женщины и мужских рабах, и он был богат во всем. И Библия говорит, а также Лот, племянник Авраама. Из-за того, что он был с Авраамом, Бог также его благословил всем. Он тоже был богат скотом и так далее. Видите, смотри, с кем ты ходишь. С кем ты ходишь, куда ты ходишь, кого ты слышишь, с кем ты общаешься, всегда будет влиять на твою судьбу. Короче, и благодаря Аврааму, благословение, которое Бог благословил Аврааму, были слишком много для него. Поэтому некоторые из них перешли к Лоту, и Лот наполнился. Но после того, как Лот стал очень богат, Авраам стал очень богат, земля, где они жили, квартира, где они жили, можно так сказать, была слишком мало для них. Земля была слишком мало для них. И Авраам сказал, Лот, я в принципе твой старший брат, и я в принципе это все купил для тебя и для меня, но теперь у нас это не хватит для нас. Выбери, кто уйдет, ты или я. Он сказал, конечно, я возьму все. Лот сказал, что он возьмет. Представляете? Кто поднял его? Авраам. Благодаря кому он имеет все то, что он имеет? Благодаря Аврааму. Если бы был Авраам, он бы ничего не имел. Он бы остался нищим и низким. Но теперь, когда нужно выбирать для себя или для брата, который не помог достичь все то, что я имею. Он говорит, что не плевать на тебя. Я возьму все. Оставили своего брата, который его поднял до такого уровня ничем. Но мы живем в такое же поколение. Поколение неблагодарности. Это не просто неблагодарности, это высшей стадии неблагодарения. Вы слушаете меня? Но мы живем в этом поколении. Но это дошло так далеко сейчас, что мы относим это не только к человеку, который помог нам, мы это принесли и даже в церковь состояние и настроение неблагодарности. Даже к Богу так относимся. Когда нам плохо, мы все молимся, бежим, помоги, только помоги.
когда плохо. Как только что стало легче чуть-чуть. Мы даже забываем, что мы молились вчера. Забываем полностью. Прибегаем в церковь, ходим 2-3 раза, или месяц, 2 месяца, а потом через полгода, чего-то не ходим в церковь. А куда церковь? Какая церковь? Я когда-то ходил, потому что когда он ходил, это было когда ему было плохо. Он даже не заметил, что он туда ходил. Как только что ему стало хорошо, он даже забыл, где церковь находится. Но это есть настроение, которое царит в этом мире. Бог все это видит. Очень часто я думал, почему Бог видит много несправедливости и злодеев, и Он не наказывает их. Пока я не читал Петру, 3 глава, Петру, 3 глава, что Бог не медлит, как мы думаем, что его медление, суд его медлением. Что Он знает, что Он делает. Hello? Бог все это видит, и Библия говорит, что его глаза ходят по всей земле, чтобы Он знает, как сохранить злых на день суда. Он знает, как их сохранить на день суда, и как избавить праведного. Это неблагодарность, это дух неблагодарности. Мы хотим уничтожить его в нашей церкви, убрать его полностью. Во имя Иисуса я молюсь, это человек, у кого есть опухоль в груди, левой груди, приложи руку. И во имя Иисуса я проговариваю жизнь в эту грудь во имя Иисуса. Исцелись! Но это было не только во время Авраама, это было во время Иисуса. И сейчас оно вообще процветает. Поэтому мы считаем то, что мы считаем. С 11 стиха, давайте будем читать. «Идя в Иерусалим, он проходил между Самарией и Галилеей. И когда входил он в одно селение, встретили его 10 человек прокаженных». Знаете, что это значит? Эти прокаженные были outcast. Как говорит это? Вне города, вешлины, или вестланы, не вестланы просто. Выставлены. Да, выставлены и изгнаны из города. Библия говорит, что Иисус шел из Иерусалима и не было в Иерусалиме. Иисус, Библия говорит дальше, что чтобы вы могли знать состояние, в котором находились эти прокаженные. Они не просто не имели достоинства Иерусалима. Они не могли стоять или ходить вообще в город Киев. Или в Иерусалим, Киев, скажем. Они были насколько жалкие люди. Они были насколько беспомощные, грязные, больные и никому не нужные. So, их выставили из Иерусалима. И потом Библия говорит, что Иисус проходил не только из Иерусалима, но через Галилею. И их не было в Галилее. Эти люди даже не имели достаточно достоинства, чтобы жить в другом городе, который возле Киева. Бородянка. У них даже достоинства недостойны. Они недостойны даже Бородянки. Недостойны там жить. Но еще дошло до такого, что даже там написано, что и даже в Самарии не могли оставить их. Кто-нибудь слышит? Если бы вы знали, что такое Самария, вы бы знали, о чем я говорю. Даже самаряне даже не могут, не имеют даже права приветствовать Иудея. Даже когда привет, он уже грешил. Если он скажет Иудею привет, самарянин, надо казнить его прямо. Вы помните ситуацию, когда Иисус, Евангелие от Иоанна, 4 глава, самарянку женщины, которая просил у нее воды, она говорит, ты что? Ты же иудей. Вы же с нами не общаетесь. Потому что вся Самария виделась как нечистый город, где только люди не только второго сорта, может быть третьего, может быть, где шерту, 5 или 10 сорта живут. Это вообще
Samari tolka tam грязные, только не нужные, только такие. Иудеи даже не имеют права с ними привязывать. Now, теперь послушайте. Но эти прокаженные, 9 из них были иудеями. Они иудеи, они даже, как иудеи, не имели права жить в Иерусалиме. Now, как иудеи, они не могли, иудеи не могли их оставить, не только в Иерусалиме, но даже в Галилее. Now, еще хуже того, даже в самом Самарии, там, где уже грязные, последние живут, там, их даже и там не могут оставить. А те они иудеи. Их вообще выставили за городом. И Библия говорит, что Иисус пошел через города, он не остановился, он видел эти нужды в духе, и он шел в их направлении. Многие из вас, ваше душевное состояние, ваше физическое состояние, когда вы встретились с Иисусом, было подобное состояние этими прокаженными. Вы были вообще никому не нужны, вы были оставленными, вы были такие одинокими в духе внутри вас. И Иисус направил, как-то пришел на ваш путь. Послал кого-то, побудил вас включить телевизор, или послушать друга, или идти с подругой, или идти с мужем, или когда вы были вообще никому не нужны, не только не Иерусалиму, но и Галилею не нужны, даже и Самарию не понадобится. Но в это время, когда все говорят нет, проходят мимо, как бы не замечали. Тогда Иисус оставил Иерусалим, оставил Галилею, где он родился, оставил Самарию. И Библия говорит, что он шел в селение, где эти люди находились. Братья и сестры, вы не знаете, что это стоило Иисусу, чтобы спасти вас. Кто-нибудь слышит меня? Ты не сможешь знать до конца стоимость твоего спасения. Ты не сможешь понять твоим разумом, что стоило Богу, чтобы тебя вырвать из ада. Ты не сможешь представить в глубине твоей души или твоей изображения никогда в твоей жизни, чему, что надо было Иисусу жертвовать, чтобы тебе вырвать из рук ада и сатаны. Now, когда ты уже никого не надеялся, он оставил всех здоровых, он оставил миллионер. Ты думаешь, что ты самый лучший в Киеве? Есть люди, которые могут, если бы за деньги покупать это спасение, они бы купили. Они бы не платили деньги, может быть. Now, он оставил все это, этих людей, и именно тебя нашел. Поэтому, братья и сестры, если мы будем совершать все другие грехи, то пускай это не будет грех неблагодарности. Слушайте меня. Если я буду падать во все другие грехи, только не в грех неблагодарности, я всегда буду помнить, откуда он меня вытащил. Всегда буду помнить, как он очистил меня. Всегда буду благодарить. Когда я падаю, я говорю, Господь, я благодарю Тебя все равно. Что Ты пролил свою кровь, что Ты еще освободишь меня, Ты еще простишь меня, Ты еще очистишь меня. Братья и сестры, пускай грех неблагодарности не лежит Тебя на душе. Всегда будь благодарен. Если у тебя есть 5 минут, чтобы молиться в день, пускай это будет молитва благодарения. Если у тебя есть час, чтобы молиться в день, пускай половина из них была молитва благодарения. Просто поклоняться Ему, уважать, обожать, возвеличивать Его за то, что Он тебе считал кем-то. Библия говорит дальше, 12 стих. И когда входил он в одно селение, видите, ему надо было даже идти в селение. Ради кому? Ради кого? Ради этих. Встретили его 10 человек прокаженных, которые остановились вдали.
Даже когда Иисус уже пришел к нему, даже они не могли даже к селению приблизиться, они должны вдали остановиться, потому что был закон в это время, что прокаженным не разрешат ни в ком случае в город, не даже вдали. Но когда даже Иисус уже подошел, они не могли приблизиться, они стояли вдали, Библия говорит. Но 13 стих. И громким голосом говорили Иисус наставник фамилию нас, вдали стояли, потому что у них есть нужда. Они кричали Иисус. Аминь. Они знали свои нужды и держали за Иисус. Братья и сестры, когда вы сначала пришли к Иисусу, помни, какая у тебя была горение в сердце. Большая потеря, если ты потеряешь это. Скажи Богу: Господь, не дай мне потерять первую любовь. Ни в каком случае. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Когда у людей есть проблемы, они кричат, они бегут сюда. Не только к Иисусу бегут. К экстрасенсам еще и бегут. С одной церкви в другой. С другой церкви в третью. Говорят, что там что-то. Это младенчество, составляет человека, бегает сюда. Если ты подключен к помазанию твоего пастора, если ты подключен к Иисусу, ты поймешь, что тот же самый Иисус действует там. Самое главное, будь подключен к Иисусу, когда ты будешь наполнен на месте. Аминь. Но не перепутайте, есть некоторые церкви, откуда нужно побыстрее убежать. Потому что там Бога нет. Это понятно, конечно. Но там, где Бог действует, надо просто знать, что Иисус там. Если ты думаешь, что это не моя церковь, я не чувствую себя на то, найди свою церковь и сиди. Аминь. Поэтому спросите у наших людей: я никогда не отказал никому уйти из нашей церкви. Если кто-то говорит, я хочу уйти из церкви, я никому никогда не отказал. Я говорю: да, молодец, слава Богу. Значит, кто-то другой лучше придет. Значит, он тоже найдет лучшее место. Будь здоров. Аминь. Но самое главное, чтобы человек был подключен к Иисусу. Короче, эти люди, слава Богу, увидели Иисуса. 13 стих. Увидев же их, он сказал им: подойдите, покажите священникам. Видите, они подошли к Иисусу, но Библия говорит, они не могли подойти, они стали вдали, так? Но Иисус, когда Иисус приходит, то вы знаете, что Он уничтожает ваш комплекс неполноценности. У кого когда-то был комплекс неполноценности? У меня было очень много. И у тебя тоже было. О, если у тебя было, то дьявол работает. Да, еще как. Комплекс неполноценности. Если ты пришел к Иисусу, и ты еще стоишь вдали из-за твоего комплекса, Иисус говорит тебе: подойди. Или что там говорит? Посмотри. Если у тебя есть комплекс неполноценности, посмотри, пожалуйста, 14 стих. Увидев же их, у тех, у кого есть комплекс, он говорит, что? Подойдите. У вас есть комплекс стеснения? Подойди. У тебя есть комплекс, я слишком толстая, я слишком полная? Подойди. И как только что ты подходишь, пропадает твой комплекс. Что Иисус в Иисуса. Иисус уничтожает, убирает всякие комплексы. Я слишком низкая? Подойди. Пускай твой комплекс пропадает. Аминь. Скажи соседу: ты ходишь в церковь, у тебя не должен быть комплекс. Аминь. Теперь я хочу помолиться за тех людей, у кого есть комплекс. Я не 40 лет, я еще не вышла замуж. Я слишком низкий, или низкая, худощавый.
Или я слишком полная, или я не сильно, я не могу проповедовать на троллейбусе, или на улице, я не могу. Если у тебя есть комплекс какой-нибудь неполноценности, я хочу разрушать это силой Иисуса. Потому что это то, что Иисус делает. Я поставлен здесь, чтобы делать дела Иисуса. Если Иисус разрушает эти дела, эти комплексы неполноценности, то я здесь, чтобы делать это. Потому что Иисус здесь. Поэтому если у тебя есть комплекс, поставь, у всех били. Но у некоторых уже все, некоторые еще страдают. Поэтому поставь руку на сердце. Господь, во имя Иисуса, я пророчествую твоим людям и детям, что с сегодняшнего вечера, что эта тяжесть неполноценности, это комплекс упадает с них. С головы до ноги они свободны сегодняшнего дня во имя Иисуса. Во имя Иисуса! Yes! Аллилуйя! Свобода через кровь Христа! Аллилуйя! Но быстренько закончим быстренько. Иисус сказал им, идите, покажитесь священникам, и они шли. Знаете, Иисус сказал, идите, покажите священникам. Они не знали. Иисус врет. Что будет потом, не знаю. Но послышались. Что будет? Какую-то глупую инструкцию какую-то дал. Ну, представляю, пойти у священника. Что священник? Я к Иисусу пришел, а он говорит священник. Алло? Но послушайте, что интересно, они послышались. Знаете, почему они послышались? Потому что пока плохо. И туалет они готовы помыть. Пока плохо. Что угодно, скажи. Без вопросов. Пока плохо. Скажи, что. Многие из вас такие же. Пока плохо, мужик. Все такие любезные, когда плохо. Все такие хорошие, добрые. Я говорю, сделай это. Да, сделай. Пока они ждут что-то от Бога. И пока они шли, потому что они послушались малым, Бог проявил себя и исцелил их мгновенно. Но после того, как они больше не нуждаются ни во что, но получили возможность войти в город, общаться с людьми опять. Достоинство вернулось. Ты что? Я могу тебе войти в такую кругу. Вот я тоже стал человеком. То зачем еще вернуться благодарить? Получил. Даже забил, что кто-то сказал, что исцелил. Кто-то исцелил. Вот что происходит с людьми. Многие из тех, которые сидят здесь, многие из нас на миру мы хорошо поставлены. Есть академики среди нас. Есть профессора среди нас. Есть врачи среди нас. Есть люди, которые имеют тысячи, сотни тысяч долларов среди нас здесь. Now, если бы в миру они бы не сидели с некоторыми из вас. Имеют свой круг. Но потому что они в церкви, мы все уравнились под Богом. Now, кто-то говорит, я не такой же, как вы, я не такой же, как ты. А раньше он из дома не мог выйти из-за депрессии. Теперь сидит, плечо и говорит, эту церковь зачем? Раньше из дома я не мог выйти. Но что происходит? О чем я говорю? Когда все было плохо, они с временем делали все, что Иисус сказал. Но как только что стало хорошо, они вообще забыли, что Иисус существует. Вы знаете таких людей, которые уже забыли, что церковь Слова Веры существует. Поэтому мы хотим идти к ним домой. Если они живут в Харьковском районе, мы хотим идти туда, в нашу церковь. Если они живут в Троещине, мы хотим идти туда. Где бы они не живут.
Sobie когда мы придем на небо, Иисус может сказать, что эта церковь не виновата, а ты виноват. Они даже подошли к тебе к порогу дома, ты все равно такой. Не, я шучу. Вы не будете такие, вы всегда. Но, короче, один вернулся. 15 стих, один вернулся. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился, громким голосом прославляя Бога. Братья, вы здесь сегодня, многие из вас, большинство из вас, 90%, вы здесь сегодня, потому что вы возвратились. Но я знаю, что многие из вас, пока пастора не было, пока и вас не было. Но все равно вы пришли сегодня, чтобы себя утвердить в Боге, правда? И я знаю, что многие пришли первый раз, но в основном вы пришли, потому что вы благодарны Богу в вашем сердце. И потому что вы верите Богу по-настоящему. Что Он еще сделает больше для вас. Но, если мы считаем себе количество людей, которые вернулись с благодарением, то мы должны понять, что это значит. Тут очень важно, что я скажу. Мы вернулись с благодарением, мы не в числе 9. Я проповедую уже на какую тему? А? ДЖ 9. Мы не в числе 10. ДЖ. Мы не в их числе. Но мы в числе одного, кто вернулся. Что он вернулся делать? Если мы, как он, так, вернулись благодарить, то мы должны знать, как это делать. Многие из вас, да, вы не сидите дома, вы ходите в церковь, вы служите Богу, но вы не делаете это, как Бог хочет. Поэтому вы не получаете больше, не получаете. Не слушайте меня? Слишком многие из вас, вы ходите в церковь и еще сохраняя при себе своего достоинства, репутацию. Я же не мальчик, буду прыгать, как эти дети. Не уже... Внукам не годятся. Мне уже 50, 60 лет будет в этом году. А вы говорите, что я прыгал, нечем делать или что-то. Я буду служить Богу, как я могу. Я буду прыгать, вы хлопать, видишь? Посмотрите на... Мы в числе одного, мы так говорили. Так, который вернулся с благодарением. Но как он благодарил? Что он делал? Чтобы мы могли нас вместе с вами, что нам делать, чтобы благодарить и выражать нашу благодарность. Читайте дальше. 16 стих. Он пришел и 15 стих сначала. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом, прославляя Бога. Отметьте себя это громким голосом. Очень многие, я вижу вас, и вы знаете, я вам скажу это честно. Очень часто я говорю, или другие проповедники говорят, давайте восклицим Господу глазом радости. И некоторые говорят, аллилуйя, и так далее, и действительно прыгают, восклицают Господу. А некоторые просто, аллилуйя. Даже не обращают внимания, и это не делают от всего сердца. Зачем ты пришел с благодарностью? Зачем пришел с благодарностью? Человек, который возвращается к Богу, чтобы выражать благодарность его сердца, он это должен делать, как Бог хочет. И поэтому этот человек, который вернулся, он не постеснялся громким голосом прославить Бога. Братья и сестры, никогда не поставь себе в клетке самоуважения. Перед Богом статы мы все как прахи. Прах. Делай все ради Бога. Если ты уже пришел, брось свою репутацию, забудь, кто ты такой, прыгай, если нужно прыгать, кричи, если нужно кричи,
Воскресайся, если нужно воскресаться. Аллилуйя! Да, мы хотим это доказать Богу от всего нашего сердца в этом месяце, весь декабрь месяце. Мы будем воскресаться, мы будем благодарить, чтобы Бог видит наше сердце, что мы искренне благодарим. Но он воскресался и прославил Бога величий. Он воскресался, кричал, потому что Библия говорит, что воскресайте все народы гласом радости. Но он это делал, еще он прославил. Некоторые из вас, вы можете прославить только пока вы знаете песни. Знаете, если ты не знаешь песни, прославляй телом своим. Если ты не знаешь песни, прославляй танцем, прославляй на языках, прославляй, как ты умеешь, прославляй в ладонях, в хлопанье и так далее. Прославляй, аминь. Аллилуйя. Но он сначала воскресал, потом прославлял Бога, и даже дошло до такого 16 стих, Библия говорит, и пал низ к ногам его. Я заметил что-то, что в этой церкви в основном я один, и может быть несколько людей падают на колени, чтобы прославить Бога. Заметил это давно. И я думал, почему наши люди не могут хотя бы во время поклонения падать на ноги, но на колени, просто поклоняться. Потому что, когда ты это делаешь, Господь, я низко клонюсь перед тобой. Я убираю свою гордину, я убираю своего я, поклоняюсь только тебе одному. Ты один достой. И у тебя в комнате ты должен это делать. Падать с ноги. Просто я бы хотел это видеть больше во время нашего поклонения. Каждый раз, чтобы даже временами Дух Божий просто падал на нас, чтобы мы все иногда даже падали на наши колени. Это мы смиряем себя. И смирить себя перед царем царей. Смирить себя перед тем, кто имеет дыхание, твоего дыхания, в его руках. Это не сильно. Это почетно. Библия говорит, он пал ногам. И Библия говорит, последнее, что он делал, 17 стих, пал к ногам его и благодарил. Благодаря его. Благодарил. Что такое благодарил? Не просто прославил, он сначала прославил, упал, поклонялся, а потом благодарил. Три вещи, которые мы будем делать. Прославление, поклонение и благодарение. Благодарение, что это значит? Это значит, своими словами ты благодаришь Бога. Что, Господь, я благодарю Тебе. Многие из вас не знаете, за что благодарить Бога. Подумай, что ты стал сегодня утром. Сначала посмотри на свою ногу. Понимаете? Понимаете. Во имя Иисуса я запрещаю это зоб горла во имя Иисуса. Именем Иисуса Христа. Аминь. Now, подними свои ноги. Я вам скажу, есть слишком много людей, которые стали сегодня утром, пробовали стать с кровати и пробовали, послать сигнал ноги, чтобы и они не могли поднять ноги. Слишком много, даже в Киеве сегодня были такие люди. Now, в этом городе сегодня были люди, которые стали, хотели поднять ноги или руки, не могли. Что случилось? Инфаркт получил. Не просто не могли. Now, ты не получил инфаркт. Ты подними свои руки. Пальцы работают. О, все работают.
Oh, boy. Gospel Blagadaru Tibia. Gavaril Gavaru. Gavarit Gavaru. Ruki Rabutai. Blaza Viju. Gospel Blagadaru Tibia. Now, yes, it's that shit. You may just despot. Cravat. Dom. Whatever. We are yes, прекрасный муж. Он пьет, но у меня есть. Алло? Я ищу бросать вам вызов, чтобы вы начали упражняться в благодарении Богу в вашей жизни сегодня. Хотя бы 15, алло? Хотя бы 15 минут, 8 на русском языке благодарить Бога конкретно за то, что Он делает в твоей жизни. И весь декабрь месяц мы будем благодарить Его за мою церковь прекрасную, за мою домашнюю группу чудесную, за мой район, за моего координатора Иисус, благодарю Тебя. Мы будем практиковать это хотя бы 15 минут каждый день. А потом, когда у тебя больше не хватает слов, тогда начни благодарить Его в языка. О, Иисус, как Ты чудесный. Калаба сикете бабабасая. Килаба секете калабикина. Алабуру куцу каталаба танцая. Ты нашел меня, когда я был в состоянии прокаженного. Ты нашел меня, когда я не мог в Иерусалиме остановиться в Галилее или в Самарии. О, ты пришел ко мне мое уединение, ты пришел ко мне моя изоляция. Иисус, о, баликата, колобокота, баликатаянта. Благодарю Тебя. Господь, я больной сейчас. У меня опухоль в теле, но я благодарю Тебя, что Ты, который спас душу мою, Ты также тот Бог, который мой исцелитель. Благодарю Тебя, что Твое исцелительное помазание приходит на меня. Исцеляешь меня, подкрепляешь меня. Аллилуйя. Но заканчиваю. Вы думаете, что это просто так, что это один вернулся и благодарил? Нет. Самое интересное впереди. 19 стих. 19 стих. Что там? Да. Иисус, конечно, удивился, что остальные не вернулись. 10:9. Потом он сказал. И сказал ему, стань. Когда ты даешь Богу поклонение такое, то он подходит к тебе и говорит, что хорошо, стань, не переживай. Значит, ты достучился. Это человек достучился до Иисуса через благодарение, поклонение и прославление Его. Иисус вынужден подойти к нему и говорит, стань. Обратил особое внимание на него и говорит, стань. Иди. Следующая фраза. Иди. Вера твоя. Слушайте внимательно. Эти остальные 9 человек видели в Иисуса только исцелителя. Они не знали, что кроме исцелителя, Он также есть спаситель. Они не были спасены. Тот вернулся. Потому что он благодарит, поклонялся, говорит, иди сейчас. Сейчас ты можешь идти. Сейчас ты спасен твоей верой. Вы поняли разницу? То есть эти, на самом деле, исцелились, но ушли без спасения. И многие из вас, вы пришли, вы выходили на сцену, приняли Иисуса, молились? Да, молились. Исцелились и потом пропали. Но это еще не спасены. Потому что спасен только тот, кто попадает в рай. Кто держит его спасение до конца. Когда у тебя есть состояние благодарения, прославления, поклонения Богу, каждый день ты не можешь упасть. Он держит тебя до твоего славного спасения. Подними свои руки. Господь, я благодарю за мою жизнь, за мое спасение, за то, что ты меня нашел. Братья и сестры, каждый день твоей жизни да наполнится хвалою. Каждый день твоей жизни да наполнится поклонением и благодарением.
da não pode ser. Falou, vai Jesus. Já vamos casar, já sam, daje moi sami bashik mestar. Beni pa dumal, so já mog bestayat liderami, vavri vo Nigeri demibili, ludi prejali sameriki, sangli, so bitol ka poluji pamozani. No já tam stayal, readom sentimentaturi propa, já propovedoval tam e vas pastor. Ni to sto, ni huje, vegli